Их хозяина машины, ну, созвонились, ну, короче, решили менять палку. Для этого нам надо будет э, разобрать, э, ну, ходовую с этой стороны, ну, и той стороны. И, наверное... Ну или почти прибегать к балку, ну, с, скорее всего, то ну, или можно под коробку, под данный рак ну, короче, будем разбирать ходовую. сейчас подадан, короче, э э, эту сону, э, снимаем кто лесо, ну и больше. Ой, машина, машина, она, как Так, теперь нам надо открутить э, откручивать стабилизатор. Это раз. Снимаем на конечник рулевой два. Так, ну теперь, да, наверное, ну, здесь не надо. Ну, короче, пока не ставим приспособление для снятия. Так, Проверяем, наконечник хороший. Тут вот видно, что даже не поворачивается ступица опирается в рычаг. Так, э, ну теперь, теперь э, нам надо снять нижнюю шаровую э, ну, опору. Так, ну я думаю, что э, сейчас болгаркой э, э, отрежу вот этот болт. Ну и вместо шпильки потом поставим волос, ну чтобы не мешало э, стабилизатора. Ну это такое, короче, ну э, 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 ну, себе облегчить труд. Так, сама шаровую э, опору Здесь на, на, на 22 срываю э, э, срываем гайку. Э, ну, гайку отпустил, ну, вот беру вот такое приспособление. И сюда вот э, устанавливаю так вот между опорами. Ну, э, и, гайку выруб, ну, выворачиваешь и выдавливаешь. Вот носа. Ну если не получается выдавить, ну поджимаем хорошо ну, и, и старым ядерным способом. Вот, вот таким вот молотком одним и вторым выбиваем. Это дело все. Такими вот э, ударами. Ну, это она, ну, не, не, не ну, взбивается легко. Э, сам рычаг, ну, э, играет. Бога там, от, ну, короче, отрвано. Ну, сейчас -э, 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 я вы, ну, выбью, чтобы время, ну, зря не шло. <кхе> э, ну, э, э, еще раз разом. Пятый, ну, пятый где то пришлось э, ударить и, короче короче выпало ну теперь вот э, трючитываем гайку э, если гайка будет вращаться вместе э, ну и с пальцем ну, берем монтировку ну, и вот так вот э, ну, и откручиваем и отручу его так это вот, соединили, ну и, и, и ставим вот так вот, ну там у кого что есть, и не вот или заделок. Ну э, э, у меня просто занятые я заделал и не ну, вот, поставил. Так, теперь э, снимаем амортизатор вот здесь вот болт вот, твоя гайка одна и здесь вторая так, ну, и, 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 сверху вот здесь вот откручиваем вот две гайки ну и пока мы э, сразу в, в, в яме э, снимаем э, защиту э, поддона ну и э, вот спорного э, этого самого э, хочу, э, вот спорного вот века вот здесь вот болты и вот здесь вот вот это все э, вот ручечки чекиваем и с ним моем защиту снял ну, вот здесь видно Ну и хочу обратить внимание, вот, э, ну все болты, э, ну, ударные, ну, и хорошо, вот, э, ну, с такой машиной приятно работать. Ну теперь дальше, так гайки на манжеты мы открутили,

Теперь берем стяжку для пружин и вставляем ее внутрь пружины и засюпаем на ту сторону ее. Нижняя нее сторона, ну тоже а там вот за да. вон так вот вниз и а там вот вверх Ну и теперь э, сжимаем ружджину. Сейчас я отрежу вот эту шпильку, да? ну и, и потом тогда тяжку сжали, э, ну опускаем э, до, да, ну, э, ну данкрат, ну и вот 20-30 дюйм э, <клевый> э, шпильку я, ну, отрезал оставил пружину, теперь опускаем данкрат. убираем его в сторону. Так, так ну, теперь надо рычаг вниз опустить. Нужно все, все выпало. Так, вот резинка, вот пружина. Так, теперь, теперь э, нам можно сразу, ну, э, вот открутить рычаг вот два полтора, и можно, с, э, ну, сразу волку снизу э, открутить э, вот здесь, ну, вот здесь от Э, ну, балка в э, Нинизе ну, не упадет. Э, ну, в э, ну, и еще один болт. Ну, э, тут, эту последнюю очередь, видим, мы потом его будем ну, больше, э, откручивать. Сейчас снимаем вот здесь вот и вот здесь. Э, ну, у меня вот такой вот инструмент. Ну и от ручки типа, его и э, ноги. Ну, ты дал, э, ну вот после лайка там э, ну, между палкой и вот этой ну, планкой, <coughs> короче, шайбы регулировочные, вот их ну, надо, не потерять. Вот, ну вот. вот здесь и вытаскиваем. По-моему, э, одна шайба упала нет, Ну и вот Таскиваем рычаг. А теперь вот здесь вот две Здесь ну, гайка, <coughs> гровер и, швайба шайба. Так, все, ну, не, э, может хоть эту что-то разобрали, но ну, осталось, Поддушку здесь открутить вот можно через вот это вот отверстие ну тортом ключом это на 17 горько ну и, и, и можно сказать все ну и аналогичным способом разбираем ну вот эту сторону Так, эту сторону разобрал. Сейчас теперь ставлю вот под коробку. Ну и, и немножко под двигатель, ну чтобы под трески были свободно. Но это нет. Там ну, неудобно отпускать. Так вот Ну, это, ну, чтобы легче было попасть. Давайте. Так, после этого. Вот здесь болт, вот ну, с этой стороны, и с той стороны. Вот крутите воем вот эти два болта и вытаскивай в валку вниз. Э, ну э, и сразу да, вот здесь э, ну э, короче обращаю внимание, ну, чтобы не, не, не было там э, ну полопано там лесен если э, они есть то лучше сразу здесь короче заварить чтобы потом не делать двойную работу но ну, здесь вроде э, все в порядке э, ну, лещин там нету но вот э, ланжерон, ну э, не приваренный до ну, думаю, ты зовут Бика, так скажем, вот видно здесь. Он отходит, ну, и, и, с этой стороны тоже. Вот. Мне надо э, сейчас взять, ну, и здесь вот по торцу ну, приварить вот это дело все. Вот другая палка. Ну, ПУ, в хорошем состоянии. Вот я ее поваривал везде. Так что а вот Для тоже. Вот так вот волк, и потихоньку тонкротом. сразу то под Tô Да, мы ну, попадаем в палку. Ну, и закручиваем вот эти вот гойки и так там, ну вот. И палка уже у нас будет ну, э, на своем месте. Э, ну, палку установили, да на место ну, вот, подушки тоже на месте ну теперь э, выставляем подушки ну и выпускаем доклад ну то есть выпускаем теперь э, ну снимаем вот, тормоз, да. так, вот, так. так Все, у нас ветли на месте, ну теперь закручиваем подушки, ну и собираем ходову в обратную последовательности. Так, передок я собрал, ну вот теперь уже видно, как колесо стоит нормально.

температура воды электрическая. И, и, вот так ну, прогревание машины, ну, каждый говорит э, температуру. Не машина, а летающая тарелка. ну, ну, э, на этом э, замена балки закончена. Э, до новых встреч. Э, э, всем э, ну, э, э, удачного ремонта. До новых видеороликов.